Погнали дальше выживать. Там еще есть ящики. Не, не так, мне надо сделать. Э мне надо дерево нарубать Чтобы сделать до Лампочек Ну в общем на разные потребности Надо дерево нарубать Вообще сверх классное место Чтобы выживать Давайте сделаем жаль тут на, на ходу этого года. Верстак кинем сюда. Забахаем палок. Забахаем палок. Так, теперь нам надо. Нам надо булыжник. Где моя керка? Сейчас булыжника трохи бахнет. Куда его так пройти, чтобы тут ничего не, не мешать? Он там. Сейчас сделаем булыжника. Привет, Артем! Привет, люди! О, я тут орю уже. Так, возьмем булыжника и твахи накидаем. Люди пишут. Привет, Джоки сайт. Все гуд. Сижу, от, пробую виживання в Майнкрафте. Я ніколи до конца не проходив в Майнкрафт. Иногда щось там таке погулював чуть-чуть. Просто по приколу там что-то строил, виживав. Да, я думаю, цей раз это це будет чисто по приколу. Довго я игры не играю. Последний раз я грав в Майнкрафт год назад, ровно год, прошел. так оба так нам надо нам надо э Расчистить путь. Итак. Надо топор, да? Топор Е у нас. Надо щел заступ. Каменная лопата. И все. И вот цей дорога чистить. Чистить вот эта дорога. там он корову я бачу Ну вот и все. Тут расчищен. Давайте дальше. Так, что там пишут люди? Версия самая последняя. Да, я играю в Майн, да я не знаю, как играть. Тут есть что-то открыть для сети, да? Вот э. это порт. Э, не знаю, что это Вот вам число видно? Двадцать двести пятьдесят четыре, семьдесят восемь. Все, наверное, я открыл, да? Я хочу расчистить дорогу, чтобы моно было нормально идти. Мне 23. Чтобы нормально моно было до поселения идти. Мне кажется, уже, в принципе, хорош. Уже вот моно свободно, как бежишь. И он там уже будет видно. Стараюсь расчистить все по максимуму. О, у меня уже закончилась сакира. Надо еще одну сделать. Э -э, каменный топор. Погнали. По сути, надо еще одного вот расчистить. И все, я думаю, будет чисто. Все, чисто. Тепер, вже вибігаючи сюди, є все, що треба. Так, э, можна йти грабить поселення далі. Ага, я поняв. Я не знав, що вона не опадає То, що вона опадає Так, от там десь моє... О, моє построєння, на яке треба йти. Це як маркер, куди, куди стоїть двигатися. Так, оце, походу, все поселення. Ну что, в принципі, неплох. Що далі? Я не знаю. Я сумел выжить. Сумел. Что надо дальше делать? Кто скажет? Животные там, в принципе, разведены. Давайте зараз пойдем поспим опять. В принципе, я сохранился на том месте, где... Где надо. Так, мы вот так разложим да, тоже символ чтобы знать куда идти Тих -тих -тих -тих. так жду да да 26 если не самая последняя самая последняя версия майна Так, надо накопать, наверное, земли. Чтобы дальше расстраивать там свои владения. Ну, так скучно, не знаю. Я вот чуть поиграл, я уже задолбался. Давайте чуть раскопаемся, чтобы земли было побольше. Так, надо еще одна лопата. Так, жду людей. есть свет так богдан жду тебя ты где? может тебе как-то координаты можно скинуть чтобы ты телепортировался я знаю что можно телепортироваться напиши если надо что-то Ой, земля. 哦。我 Хорош. Все, теперь сюда очень трудно упасть. Тут в принципе все good. Телеграм три крапки зверху і там можна написати мені. Свободно. Телеграм є. Три крапки зверху опис і там є телеграм. Так. Ну що, можна далі... Дальше... ось отут робіть... Дороги, короче. Дороги пошире надо делать. Чтобы безопасно бегать. Фууу. Не хочется стесовать и тут землю. Давайте здесь в другом месте будем Копаться. Так, я заря перезавантажую трансляцию, люди, приходите в новую. Всех жду в новой трансляции. Алло.